Вот уровень топлива Opel Astra F. Получается, вот эта дорожка, она стерлась вот посередине. Вот этот поплывок, получается, я погнул и поставил на эту дорожку. Сейчас вот он показывает. Сопротивление должно быть 38 до 210 Ом. Так что, если датчик не найдете, можно пока временно вот так лайфхак сделать, но он будет ходить по-любому, потому что пока эта дорожка тоже так не стерется, как этот, он будет показывать, никуда не денется.